Оп. Произойдет. Я тебя не знаю. Произойдет. Мне какой? Куда бежим стоять? Трудник? Стойте, пожалуйста. Сотрудник, говорю, стойте. Сейчас, секундочку. Стойте, говорю, почему из строя вышли? Простите, опоздал, можно встать в строй? Вы в УКС или в Спасибо. МВД работаете? Никита Тарасов, это зам? Попробуй по Лаврон не ответить, я тебя убью. А? Понял, что надо от тебя? Инвайта по ЦР подразделения, что там еще здесь И надо. все. Ладно. Угу. Это сливка казны. Угу. Ладно. Сколько осталось? Миллиард остался. Подожди. Сейчас Максим скину. Я лидер правительства, 700 миллионов сказано снял. Мне что делать? Это по твоему приказу или что? Ой.
Проверяй, иди. Чё ты стоишь? Тыкаешь. Ну что там у него? На один вопрос не ответил пропуск. А он какой вообще? Типа про ФСБ? Здравия желаю. Еще нет. А, Здравия желаю, сержант Тарасов. 700 миллионов. Ну Сказал, что, Логан там, будет что говорить, мне готов сейчас его работать? с ФСБ задерживают. Готов Что он не делал? работать. прям жестко готов работать. Прям жестко готов. Значит, давай пускай сейчас в VR, VIP-чат, короче, рекламу, что у нас собеседование идет. Придумай какой-нибудь лозунг прикольный. Давай, чтобы мы 25 онлайна сейчас сделали. Сейчас пацаны. придумаю. Пацаны, нормальный номерок 888-2222. Нормально, да? А буквы На. Максим не знает, зачем он снял 700 миллионов. Не знаю. И взял из кармана паспорт, паспорт в руках мне передал человек напротив. Благодарю. Вы свободны. Спасибо. А, это он ФСБ. Ну все, удачи вам, товарищ. Для ФСБ деньги. И взял дубинки в шоколад, дубинки в руках. Ну, а что ты хотел? А как инвайтит по ЦРФ подразделения? А, is the invite. Типа так по ЦРФ? Да, вроде так. Да. Как вы знаете мое имя? Хоть я и знаменитый, но не до такой степени. Не знаю, что такое ранг. У нас собеседование проходит на название рядового. Внутрь проходите. Да, да, да. Для пенюля. La pénule. Получается говоря, второй ранг тоже? Вкратце только первый. Ой, какие-то песни провокационные играют. Здравия желаю, нет. Меня еще не проверяли. Сержант Тарасов. Здравия желаю, сержант Тарасов. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Конституция. Что вы хотели?
получается, выдавачи расширяются, как бы, Министерство внутренних дел. Давайте, может, быстрее. Ястреб нужна для спецопераций, для, допустим, например, скажем, для порта, для захвата, там определенной террористической группировки, например, да, или же для особо опасных преступников, так скажем. То есть это как бы форма для, скажем, особо серьезных ситуаций, которые требуют очень много таких вложений, скажем. Конечно же нет. Но было бы круто, если бы можно было бы, да, вот. Ну, вы же полем тоже согласны. Думаю, это в принципе неплохой идея была бы, да, Исмаил? Разрешить музыку сотрудникам. Вот слушали бы рэпчик, допустим, Халянский, вы знаете, да, вот. Слушали же по альбому, вот слушали по альбому. Ну да, 52. Здравия желаю. Я старшина ГУМВД. Павел Кухарцев. Мусорный сбор. Чего? Запрещено. Государственное государственное учреждение Министерства внутренних дел, как-то так. Что? Государственное учреждение Министерства внутренних дел ГУМВД, да? Компетентность. Для того, чтобы ездить на какие-то спецоперации и так далее. Ну тут чё бы ты поставил? Тройку ставь. Товарищ прокурор, можно обратиться к вам с этим вопросом? Можете, пожалуйста, повториться? Вас плохо слышно от этого расстояния. Я говорю, вот получается у нас такая проблема у сотрудников, да, вот общая. Мы хотим, чтобы можно было включать песню в служебной машине. Как вам эта идея, так сказать? Можно, в принципе, знаете, сделать изменения в законе, что можно будет включать песни в служебной машине. Потому что... Сейчас, подожди. Ну... Не слышали о таких песнях. Ну... Такие песни не знаем. Ну, здесь нужно учитывать моменты тоже, да. Допустим, если сотрудники за опасных Бахо Бруклин, Кавказ Нейшн. Это Бруклин, мусора, бля. Ну иди. как вы
как мы вообще нужно отреагировать на такие ситуации, прокурор?